Дорогие жители города Белой Церковь, огромное спасибо вашей поддержке, поддержке волонтеров за ту неоценимую помощь, которую вы даете войскам. Хотел бы сразу сказать, да, э, э, истерия, которая нанетается в средствах массовой информации о, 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 о 72-й бригаде, не соответствует действительности. Все это направлено на дестабилизацию ситуации. Потому что бригада активные боевые действия проявляет при этом мужество и героизм на большом участке границы поэтому направлено скорее всего на то чтобы снизить боевой дух командование бригады командиры батальонов никогда не покидали ни место и ни поле боя и ни место дислокации бригады продолжает выполнять свой долг и свои обязанности согласно конституции согласно всех устал. Скажу, что на сегодняшний день благодаря вам и благодаря руководству вооруженных сил державы бригада обеспечена полностью продуктами питания. Мы стараемся обеспечить полностью боеприпасами для нормального ведения боевых действий. Те вопросы, которые возникают в прессе от огромных потерях бригады, тоже не соответствуют действительно. Да, действительно, мы жаль на сегодняшний день. В бригаде есть более чем 4000 человек. Есть у нас потери. 31 человек погиб и 139 человек. Для нас один человек это потеря и большая трагедия. Мы стараемся всем коллективам, командами бригады не допустить потерь. но… Война есть война, и потери неизбежны. Хотел бы сказать, что большая часть города и Киевской области поддерживает личный состав, поддерживает командование и старается своей помощью и отношением к нам сделать так, чтобы мы могли спокойно воевать, спокойно защищать нашу страну. И я думаю, что личный состав офицерский состав справится со своей задачей, и мы не посрамим э, ни имени чести бригады, ни своего. Опыта. Опыта. Вот. Э, те люди, которые покинули территорию части и к, по которым проводится э, в, от, криминальное провождение, я понимаю, э, гонит их страх отсюда войны, оттуда гонит страх ответственности но тем не менее каждый мужчина, каждый человек имеет возможность справиться со своим страхом, вернуться в расположение воинской части и продолжать выполнять свои обязанности. Есть, конечно, несколько человек, которые провоцируют ситуацию, и люди, поддаваясь просто панике, вот такой сейчас не очень благоразумной ситуации. Поэтому я не призываю, я просто говорю, одуматься им и вернуться в воинскую часть. Для всіх хочу сказати огромне ще раз спасибо за підтримку і огромное спасибо за те, що ви нас помните і не забуваєте. З нашої сторони, ми волонтери, люди не військові, що ми побачили? Ми побачили на даний момент, що наші командири знаходяться дійсно на своєму місці, виконують свою бойову задачу. Побачили дійсно бійців наших солдат, які... выполняют свой обов'язок перед державою, увидели, что это действительно патриоты. Они патриоты, я могу сказать.